Историю молчит. Ну, пока да. Ну, наш интернет магазин запустил. Ну, пока на доставку поменять вниз, передвигайте. Хорошая тема. Можно и в ночь смотаться. Ну, как я почему не могу сильно постоянно. Домой приезжаю в 11 и уезжаю в 6. Понимаешь? Как анекдоте, приезжаешь, семья уже спит. Уезжаешь, она еще спит. Довольный такой? Угу. Один выехал. Второй сидит, третий сидит. Ольга котов показывает. Я еще я буду. Олечка, ты знаешь, нашим мужикам надо дать по лопате. Она может умять Сережка под собой. хочет. Пить не пожалеет. Сидим, Сережка жуем. копает там, Серега спускается. Одного вытащили, второй копает, Это а третий не знаю, что поляну делает. мяли. О, хлебушек, Булочка. лепешечка, Это не я, это она лепешечка. лепешечка. Я булочка, да. Девочки, ну что я могу сказать? С них хорошо, но в дозированных количествах. Ну, еперный театр. Спас-операция. Сначала мы вот тут объехали, а теперь спасаем. Леху выкинула из колеи. Пытаемся вернуть его обратно. Но походу это будет занятие по прокладке второй колеи. Спас-операция номер 2. Шнивку. Опс. Опс. Заглох. Мне кажется, его вперед надо. Объезд номер 2. Первый объезд я не сняла. Как куда ты объезжаешь, не туда, муж мой. Вот.
сказал, что не залезет. Как вы потом нас будете вытаскивать? Сейчас богатырь за ним пойдет, сядет, блядь. Не сядет. Включи заглох. Толкача заводи. Ну, они просто противные. Противные.